Давайте пока полетать никогда а к меньше. Всем спасибо болельщикам, команде, тренерам, руководству. Особенно болельщики помогали нам, как шестой игрок был. Хочу поздравить еще раз всех. Хорошо, что закончили этот год победой. Я думаю, будем дальше работать, продолжать в том же духе. И думаю, что у нас все получится. Что сказать по игре еще? Боролись, старались, хотели доказать, что каждый может выйти и, и не то, что решить исход игры, а каждый помочь сделать, внести свою долю в победу. Спасибо команде, все боролись и показали. Даже скамейка, скамейка поддерживала, все боролись и показывали. Да. Все, да, всех с да. наступающим. Да. главного тренера Политехника Ну, Первое, я хочу всех поздравить с наступающим Новым Годом. Я думаю, что подарок мы сделали всем болельщикам, кто за нас болеет. Я думаю, не только нашим, но и всем любителям баскетбола подарили хорошую яркую игру. Поэтому это такой наш маленький был подарок. Ну, а все остальное, скажем так, это заслуга э, всего коллектива, который <laughs>, работал на результат. Это и тренерский штаб, и Андрей Кремеш, который очень сильно нам помог сегодня. И заслуга игроков, которые выглядели сегодня. Не каждый сам, сам за себя играли как единое целое, как команда. Выполнили полностью все установки тренерского штаба. <laughs> Поэтому хочется только всех поздравить, пожелать нашей команде в дальнейшем выступать точно так же. Новых побед в новом году. Ну и достойное выступление в плей-оффе. Ну смотрите. Но если я скажу, что мы не ждем победы, это будет неправда. Мы настраиваемся только на победу. А там как Бог даст будет лучше готов. Я думаю, что они ушли свои ошибки. Нам тоже есть над чем работать. Поэтому мы будем стараться. Он будет вторым тренером. Практически на 99% с ним утрясены все вопросы по контракту. Я думаю, что ну, минимум до конца этого года он будет с нами. А там дальше, если ему понравится, то милости просим в наш коллектив. я понимаю, но, ребята, мы, мы играли дома. Вначале была небольшая кучка людей, которая верила в нашу победу и кричала. Но потом эта кучка переросла в рев зала, который нас поддерживал. Я очень благодарен зрителям, которые приходят. Я приглашаю всех снова на наши матчи, чтобы их было больше. А мы постараемся дарить постоянно красивый баскетбол. На матча. Ну, я не могу сказать, что он был запланирован. Игроки четко выполняли поставленную перед ними задачу. То есть им была поставлена определенная задача. Как играть с каждым игроком, как играть против каждой комбинации. На сегодняшний день век интернета. Все игры есть записаны, они все разбираются по деталям, по секунду. Поэтому каждый знал, куда ему бежать. Они выполнили все. Не могу сказать на 100%, но на 95% команда выполнила поставленные перед ними задачи. Как индивидуальные, так и общей команды. <laughs> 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 идет работа по тренеру, идут ведутся переговоры по тренеру. И на сегодняшний день мы определились с игроком в позицию первого номера. Сегодня ночью будем работать с ним по контракту. Это все, что пока я могу сказать. Не хочу загадывать, не хочу называть фамилию. Знаете как, суеверие. Американец? Да, американец, позицию первого Ну, а пятый номер, мы потеряли двух ведущих Ну, пятого пока нету. Пока, нету, <свист> пока не вырос. <свист> но ищем. По а тренеру в том, американец, <свист> серф, американец. Балканус... Ну, приедет увидим. <свист> Все, спасибо всех <свист> наступающим Новым годом. <свист> спасибо. спасибо. Все.